Камера, мотор. Поехали? Да. Итак, сегодня у нас какое-то число. Подержи, пожалуйста, ее перчатка одену. Примерно сегодня 18, да, или 17, не знаю. Не 17, 18, наверное. Вот. Сегодня мы проспали всю каталку. Точнее, ее утренний кайфовый. Прекрасная погода, да. Да, потому что было солнце. С 9, наверное, до 11 было солнце. Как только мы пришли на гору, естественно, пошел снег. Прям такой обильный, вы видите. Это называется молоко. Здесь вроде как снизу нормально, не ветрено. Да, но мы когда даже можем поднимаешься писать. хотя бы до Мустага на 1500, по-моему, там, или 1400, вот, там начинается, конечно, хороший ветер, и некомфортно уже находиться даже в теплом комбезе, нужно движение. Вот Надя замерзает, пока едет. Ладно, Поэтому мы сегодня взяли Наде попробовать ботинки. В целом, короче, сегодня воскресенье, да, и мы, в общем, решили, что мы имеем право отдохнуть. У нас были очень интересные утренние разговоры. Мы такие прям поболтали, повалялись. Поэтому, ну вот как-то так, не планируем мы кататься сегодня. 2 спуска сделали, я думаю, на этом мы закончим. Поэтому, ну вот, как-то так. Бывает и такая погода. Первые 2 дня нам, конечно, повезло, было солнечно. Мы вообще накатались, просто приходили домой укатанные. Поэтому сегодня мы, видимо, отдохнем. Очередь, как бы неплохая, стоишь минут, наверное, 15. Они закрыли другие трассы, и все люди пришли сюда. А еще сегодня... А мне достаточно. В общем, да, они закрыли другие трассы, все люди пришли сюда, плюс сегодня воскресенье. Поэтому людей больше, чем, например, будет завтра. Вот, в принципе, ты все сказал. Что тут добавить? Я протестировала ботинки. У меня болели 2 дня очень сильно ноги. Я не понимала, почему, потому что на других курортах такого не было. И да, оказывается, у меня ушатанные ботинки, нужны дополнительные усилия, чтобы управлять доской. На этих вообще не болят. То есть не надо так сильно напрягаться. Вот, соответственно, мы будем катать с вареткой. А дома приедем и очень дорого продадим мои ушатанные и сейчас купим новые. Очень дорого. Здесь кататься, в принципе, можно, нормально, не холодно. Но вот эта очередь и медленная каталка, и я понимаю, что когда едешь до горы, то есть ты приезжаешь уже такой ёжик. Говорят, на востоке теплые кабинки. И вот со мной ехали ребята, говорят, будут кататься там, потому что там быстрее кабинка и... Ну, трасса, правда, Ну, я не знаю. кабинка, потому что, да, может быть, на кабинке... Это там. Там запад. Там запад и восток крытая. Запад открытая, восток крытая. Вот, в общем, мы сегодня, можно сказать, не накатались. Получается, у нас такой день отдыха. То, что идет снег, это хорошо. Потому что, значит, будет снежная трасса. Потому что снежка не хватает немножко все-таки. Соответственно, сегодня выпадет, завтра будет крутая каталка. Если не будет бурки-бурана и так далее, точно будет меньше народу. Соответственно, будет покомфортнее, даже если такая же погода, будет все равно покомфортнее, потому что мы будем быстрее проходить вот этот подъем. Вот, поэтому мы молодцы, потому что мы взяли ботинки, потестили, потому что мы взяли разовые, а не 4 часа. У меня дальше ешь. Наши доски можно в конце заснять. Скользяки. Скользяки? Ой, я не знаю, видно здесь? Не видно? Ну, короче, не видно, я чуть-чуть ее ушатала об камни. А Саша сильно, царапину большую. Так что теперь он не будет в пупырку заворачивать доску. Да, и вот там чук-чук. Все, в пупырку больше не заворачиваем. Пропало, да. Да? Без пупырки теперь.